Приветствую вас на своем канале Керменбай. И тема пойдет о Passat B3. Короче, свистит, гудит. Звук не в магнитоле, а в усилителе. Поставил я типа усилитель на задние овалы. И то есть вот сейчас, к примеру, вот включить, она, видите, работает как бы четко, когда звуку дашь. А когда звуку не даешь, не знаю, будет вам слышно или нет, есть такое жужжание такое. Такое ощущение, как будто здесь диск заставлен. Но диска здесь нет в данном мониторе. Ставятся только флешки. И еще один нюанс. Я сейчас заведу, и этот свист еще увеличится. Вот смотрите. Passat я завел. И сразу же какой свист. Звуку даешь, оно играет хорошо, но когда меньше даже звука, свист ужасный. И когда газуешь, вот это звук меняется. Ну, короче, в данном видео я попытаюсь данный звук убрать. Не знаю пока как. Свист улавливает магнитола с генератора. Но это мое предположение. Свист можно убрать двумя способами. Разбирать магнитолу, но кто захочет разобрать новую магнитолу? Я, к примеру, разбирать ее тоже не собираюсь. Свою новую магнитолу и искать те резисторы или транзисторы, по-моему, я точно не знаю, как они называются, чтобы убрать данный свист. А можно убрать как бы одним проводом. Вот мы и попытаемся сделать это все дело. Потому что многие кто подключает к магнитоле усилитель, и у данный свист сопровождает. Наверное, в новейших автомобилях может такого и нету, или в лучших магнитолах. Ну, вот этот пример Мистер, это не реклама, но магнитола дешевая, но играет как бы неплохо, но греется. Ну, это совсем другая тема. Я здесь собрался для того, чтобы убрать свист, а не прорекламировать данную магнитолу. Покажу я сначала свой усилитель. Вот он, красавец. Тоже Мистере. Он не мощный, на 500, по-моему, ватт. Больший объем, а может даже меньше. Не знаю, это нужно смотреть характеристики в интернете. Вот такое стандартное подключение. Чтобы не думали, что я здесь что-то неправильно подключил. Все здесь подключено правильно. Так, вот питание. У нас вот минус идет. Такие у меня провода проведены уже были. Я их сам не ставил. Вот минус. Это, по-моему, от замка зажигания или от магнитолы провод. А этот основной плюс. Ну и здесь у нас идет уже на колонке. Вот этот выход у нас два провода идет на один из этих вот овалов. Я только под овалы подключал данный усилитель. И этот идет на второй овал. Ну а здесь у нас стоят автомобильные тюльпанчики. Их можно даже вынять. Вот, вынимаешь, стандартный тюльпан. Все как положено. Ничего такого тут страшного нету и ужасного. Так что возвращаемся к магнитоле. В принципе, можно здесь это устранить. Здесь должно тоже прокатить, по идее. Но мы попытаемся это сделать все в магнитоле, так как и здесь и так уже достаточно много проводов. Возвращаемся в магнитолу и продолжаем. Достаем свою магнитолу. Здесь вся эта панелька разбита. Как-то его надо достать. Должна у меня выйти хорошо. Я уже заказал новый, но до сих пор так и не могу поставить. Вот такой я автохозяин, блин. Нет, все очень страшно, но это пока временно. Так что, хейтеры, отстаньте. Видите, как здесь все в цветочках, все красиво. Ну и вот, мы добрались, куда нам нужно было добраться. В принципе, тюльпана мы трогать не будем. У нас два тюльпана есть, а два выхода свободных. Мы постараемся сделать вот через эти два выхода. Итак, у меня почти все готово. Сейчас будем делать проверку.
потом вам объясню. Так, жужжание у нас, видите, как было, так и осталось. Как было, так и осталось. Звуку добавляешь. Так, сейчас я прикручу. Как было. Блин, не могу, не хватает третьей руки, блин. Вот такая у нас сегодня погода. Ночью был снег. Сейчас идет дождь. Продолжаем, короче, видеосъемку. С первого дубля не получилось нифига устранить наш шум в автомобиле Passat B3 именно с магнитолой на усилитель. Именно магнитола играет хорошо, а усилитель получается что-то не очень. Именно когда заводим автомобиль. Так что я уже нашел причину. Не покидайте данный видеоролик, если кому-то еще интересная данная тема. Итак, метод мне с дротиком не помогло, который я прикручивал сюда на болт и прикручивал на массу именно на этот штекер. Эти все штекеры объединенные, можно на любой штекер накручивать этот вот дрот. Типа, как в ютубе показывает, что здесь не хватает, бывает, минуса. Мне данный способ не помог. Но причина была все-таки в этой массе. Я объясню. Я же тоже попробовал этот дрот, прикрутил на этот болтик и на вот этот кружок не внутрь, ни в коем случае внутрь его не засаживать, потому что это вы замкнете, никакого звука у вас не будет. А именно наружу вот эту массу нам нужно сделать. Но мне это не помогло. Я, если честно, сразу попер смотреть генератор. Генераторы я проверил. Конденсатор рабочий. Я разобрал магнитолу, перепаял так шумоподавитель, который там стоит стандартный. Ну, не шумоподавитель, как-то он по-другому там называется. Эксперты, я думаю, напишут в комментариях, как он правильно называется. Такой кружок. И по кружку медная проволока намотана. Вот, я ее увеличил, тоже не помогло нифига. И что я обнаружил? И вот, как не зря говорят, ищи рядышком сразу, а не сдалека, а я попер сдалека. Я обнаружил, вот помните, вот такие у меня провода стояли. Я их пообрезал, так как здесь на одном тюльпане и на втором, секундочку, вот, 2 тюльпана с одной стороны было, и 2 тюльпана напаяно были с другой стороны. И на них не было вот этой массы вот здесь. Не на этом центральном, а именно вот здесь не было массы. То есть они где-то по центру, вот наша эта куча проводов лежит, именно синие, они где-то по центру или где-то перебиты. Потому что я попробовал, вот обрезал эти фишки, думал с краю, найду обрыв и спаяю, и все дела. Обрыва я не нашел, где-то он в центре, надо искать, целый провод, короче, резать. Сейчас покажу ее вам тестером. Он будет вот мультиметр. Мультиметр стоит у нас вот на звонилку, на обрыв как раз. И сейчас, если я смогу вам показать этот обрыв. Короче, вот 2 этих провода смыкаешь, и ничего не пищит. Вот как раз масса. И нифига 0. Тестер молчит. Тестер молчит. А сейчас возьмем рабочий кабель. Рабочий кабель. Немножко он тут переломанный. Где-нигде. Так, где-нигде. Неудобно. Все неудобно одной рукой. Ну, короче. Белый мы на белый. Белый на белый. Видите, он сразу пищит. Это масса. Ну, блин, неудобно, короче. Вот здесь, короче, провод я проверил полностью. С белого нужно проверить. Вот именно вот отсюда. Не из центра. Центр нам не трогаем. Если обрыв будет в центре, то он просто играть не будет, ваш усилитель.
И вот здесь вот проверяем, прозваниваем мультиметром. Если у вас все отлично, значит можно вот этот провод просто подкрутить на центр. Значит, у вас будут проблемы с магнитолой. И этот проводок спасет. Ну, меня спас вот такой вот новый провод. Длиннющий, там, по-моему, даже больше 4 метров. Длиннее этого синего. И вот я так устранил данную проблему. Ну и решил вам заодно показать лайфхак, как провести вот эти провода мои. Вот эти вот провода через всю приборку. Ну, не приборку, панельку эту. Она у меня вся разломана. Я это все дело восстановлю. Эта панелька у меня есть. Все целое куплено. Просто пока все здесь разбираюсь с этими проводами. Как разберусь, чтобы эту не переломать. Видите, это старое было все на клее. Блин, ладно, отхожу, как всегда, от темы. Лайфхак, как провести, чтобы руки не ломать. Вот берем такой проводок. Вот как я взял алюминиевый. Протянул его, там даже есть просвет, куда тянуть. Наверное, мне видно, на камеру, наверное, не видно. Протянули один конец провода вот сюда, прикручиваем до проволоки и все дела. Не надо ничего откручивать, так как здесь уже накручено, перекручено. И спокойно тянем за проволоку и вытягиваем наши тюльпаны. Так, еще один интересный способ нашел. Я данным способом, кстати, и проверял, от чего может быть. Короче, я взял вот такие провода, AUX. Такой вот штекер с одной стороны, а с другой вот такие тюльпанчики. Тюльпанчики, естественно, оставляем, пофиг какие цвета. Желательно на красный и белый, хоть здесь и желтый, и черный. А этот вставляем в телефон. И проверяем, если у вас шумов нет при проигрывании данного усилителя, то это 100% у вас будет проблемы с землей. Ее просто нужно найти и подключить так, как положено. Итак, в принципе, я уже провода провел. Сейчас подключаю белый на белый, хотя здесь никакой разницы в этом нет, только будет, да ничего не будет, можно подключать белый на красный. Я подключал, никакой разницы я не видел. Вот так вот как-то я подключил. Ну и все, осталось только проверить. Так, ключ зажигания. Но уже был бы шум. Не, хотя не было, это же машина их завела. Ох, как она завелась. Вообще нормально работает. Ну вот, блин, сейчас дверь закрою. Дверь я закрыл, машинку завел. Ну, если вы помните, какой шум стоял. А сейчас вот ничего нету. Звук убираю, особенно когда звук убираешь, полностью вот на 0 я бы звук убрал. И все, шум стоял там полнейший, там глухой не услышит, как говорится. Ну вот, тишина. Добавляем звуку. Добавляем звук. Красивая, внутри. Ну вот. И вот такая была проблема в этих долбанных проводах. Даже не подумаешь. Так что будьте внимательны. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь обязательно на канал, если не хотите пропускать дальнейшие видеоролики про электро, про Passat и все, что связано с автомобилями. Так что у нас в дальнейших видеороликах пойдет разнообразие, я думаю. Возможно, не только про Passat. Так что подписывайтесь, будет, я думаю, интересно. Возможно, не всем, но большинству это точно. Пока-пока.